Здравствуйте, ребята! Вы попали на канал Супер Игрушки ТВ. И сегодня нам на обзор попал такой прикольный миленький холодильничек для наших сервашек. Так, начнем давайте с молока. Молоко у нас такого голубенького цвета. У него есть даже рецепт, который я случайно заклеила. Штрих-код. Половинку тоже заклеила. Так. Мик само написано красными буквами. Так, следующее. Следующее, это, думаю, что будет соус. Соус такой прикольный, у него такая наклеечка, где написано томато кетчуп. У него такая белая крышечка, весь сам соус красный. Так, следующее. Следующее, что это будет масло. Масло у нас такое. Здесь вот даже рецепт и штрих-код маленький есть. Так, следующее. Это будет айскрим. У нас есть здесь клубничный вкус, пломбирный вкус и шоколадный. Так, думаю, что следующее будет. Так. Так. Где у нас здесь штрих-код-то? Так. Ну. Где у нас штрих-код-то, а? Вот он. Здесь написано айскрим пес. Напишите, как читается это слово. P-A-S-K. Так. Прикольно. Следующее у нас будет это два айскрима. Некоторые думают, что это йогурт, но это не так, потому что здесь написано айскрим. Это, думаю, что клубничный, прикольный такой. Здесь у нас шоколадный айскрим. Мы его положим потом в морозилочку. Так, следующее, это будет пусть сыр. Такой вот прикольный. Очень прикольный. Так, что у нас здесь есть-то? Штрих-код и рецептик. Да, вот такой прикольненький. Посмотрите. Ну, на телефоне моем, конечно, очень плохая камера, простите. Ничего не разглядеть. Так, следующее. Так, пломбир мы уже проговорили. Так, это будет шоколад. Шоколадное мороженое. Это эскимо, да. Такой прикольный, там внутри пломбир, а здесь покрытый шоколадом на палочке. Chocolate. И это слово. B-A-R. Английское. Так, следующее. Это будет брокколи. Оно такое вот прикольное, зелененькое, прям как настоящее. Следующая морковка насыщенного оранжевого цвета. Я люблю вас. Так, следующий мой любимый овощ. Это перец желтого цвета. Мы их положим в корзиночку. Реалистичную корзиночку. Так, сюда вот прикольненько. Так, с кремом мы поговорили. Так, здесь вот такой вот прикольный йогурт. Думаю, что он без сахара. Обычно же там написано что-нибудь там клубничное, шоколадное, всякая ванилька или всякое другое. Так, следующее. Это такой вот пудинг. Думаю, что мы, может, проговорили про него или не поговорили. Ну ладно, можем еще раз. Повторение, мать учения. Так, у меня здесь штрих-код такой вот прикольный. И здесь написано пудинг. Так, orange juice мы поговорили. Давайте. Так, здесь будет холодильник. Открываем холодильник. Здесь у нас 12 яиц, они не отлепляются. Здесь у нас и морозилка. Так, она может отлепляться. Так, думаю, что в морозилку мы положим мороженое. Еще мороженое. Ой, блин, простите. Так, и следующее. Так, морозилку мы можем закрыть спокойно. Orange juice мы положим вот сюда вот. И тоже молоко сюда положим. Так, пожалуйста. Вот так, хорошо. Так,
следующие овощи. Овощи мы положим вот сюда, вот там. И сыр положим тоже сюда. Сюда вот мы положим так, вот вот пудинг прикольный. Вот масло. Очень обезжиренный йогурт. Следующее, ой, простите, кетчуп. Это у нас не ставишь сюда. Есть такой прикольный. Так, и, пожалуй, эти вот два айскримчика. Вот, сегодня мы проговорили о таком прикольном холодильничке. Кстати, вам советую канал Энджи Шайдулиной. Она сняла новое видео про Майнкрафт. Подпишись на ее канал, посмотри и поставь лайк. И очень прикольное у нее видео. Она снимает разные видео, Майнкрафт. Она тоже сняла про домик такой же, ну, только коттедж. И про котят. Так, сегодня мы посмотрели вот такой прикольный холодильничек. Советую купить. Ну что ж, пока-пока. На сегодня мы заканчиваем наше видео. Ставь лайк и подписывайся на мой канал. Пока-пока.